Сельская школа– это когда учитель русского языка жалуется на то, что ему не платят зарплату. Вчера горело здание налоговой инспекции. Люди помогали, чем могли. Углем, дровами, бензином. Ты не найдешь себе хорошую девушку, работая на автозаправке. Но это моя автозаправка. На днях в разговоре со мной ваш муж заявил, что живет как собака. Абсолютно верно. Он постоянно заходит в комнату с грязными ногами, садится у камина и ждет, пока его покормят. Если после свидания она добавила вашу совместную фотку в сторис, это еще не значит, что ты ей нравишься. Это вообще не для тебя. Это для бывшего. 3 часа ночи, а тут вдруг сосед стучит ногой в дверь. Я так перепугался, что у меня аж перфоратор из рук выпал. Слушай, вчера в автобусе твою жену встретил. Она мне такой анекдот рассказала, что я чуть с кровати не упал. Если к вам внезапно пришли гости, а у вас беспорядок, то не надо судорожно метаться. Просто поставьте ведро с тряпкой посреди комнаты. И вот у вас уже не кавардак в доме, а уборка в самом разгаре. Корпоратив удался, если на следующий день заходишь на работу под свист и аплодисменты коллег. Рыбак поймал маленького подлещика, посмотрел на него недовольным взглядом, бросил обратно в реку и говорит ему вслед: «Плыви домой, и чтоб без родителей не возвращался».